Лапароскопический веерный ретрактор Laparoscopic Fan Retractor является важным инструментом в малоинвазивной хирургии. Он используется для аккуратного подъема и отведения тканей и органов с целью обеспечения четкого и безопасного операционного поля, отличается уникальной веерной конструкцией, которая раскрывается внутри полости и равномерно распределяет давление на ткани, снижая риск их повреждения. Такой дизайн позволяет хирургу точно контролировать положение тканей и удерживать их в стабильном состоянии во время процедуры. Изготовлен из высококачественных медицинских материалов, обеспечивающих прочность и гибкость. Гладкая поверхность уменьшает трение и защищает чувствительные ткани. Оснащен удобным механизмом раскрытия и закрытия, позволяющим вводить инструмент через троакар и затем раскрывать его внутри операционного поля. Широко применяется в хирургии печени, желчного пузыря, селезенки, а также в гинекологии, улучшает визуализацию и доступ к глубоким структурам, снижает необходимость постоянного ручного удержания, уменьшает нагрузку на хирургическую команду и повышает эффективность операции, способствует сокращению времени вмешательства и улучшению клинических результатов при обеспечении безопасности пациента.